Такого плана, что территории Я-клубов в городе Киев потихонечку отходят, непонятно частные владения, какие-то наезды были и на Облонский Я-клуб, и сейчас на Киевском море там тоже борьба идет за Я-клубы. Академия Киевская, Академия пара спорта тоже отошла. Непонятно какие руки. 37, Где проводились да, большие регаты Кубок Гетьмана проводился. Да, Кстати, наши воспитанники в классе два года подряд были победителями данного класса. Да. Я. Ну и здесь у нас просто аренда земли заканчивается 14 годом. Хотя клуб существует уже 45 лет и больше. Но есть проблемы, поэтому нужно как-то влиять на это дело. Это общественность должна понимать, что парусный спорт это не только для здоровый образ жизни, это есть детям куда прийти, как в родной дом, они здесь находятся каждые тренировочные дни, это собирает около 30-50 детей в день проходит здесь. Кстати, мы сейчас ведем хорошую работу с многодетными семьями. Э, то есть многодетных детей обучаем э, совместно с э, представителями Православной Церкви Украины и Samsung э, Корпоративная такая да. задача. По интернету приходят готовые списки детей в течение там, 20 ну вернее 20-15, ну как они набирают социальные службы и Дарницкого, и Деснянского района, присылают готовые же списки спортсменов, вернее детей, которые потихоньку обучаются в парусном спорте, получают навыки, и уже прошло более 200 детей по данной программе. Хотя не планировали что, но получается больше. Люди приводят они даже не знали, что в центре города Киева есть такая возможность прийти и ходить на, на, на воде прямо на яхтах. Э, много э, желающих, конечно, но всех обеспечить, к сожалению, невозможно, потому что нет такой материальной части. Пришлось сделать, построить вот такую лодку своими силами. Построена такая лодка, на которой по 8 детишек проходят тренировки на данной лодке. Вот такая лодка. Есть класс оптимист. Вот они собраны. Класс оптимист. Маленький, желтенький, беленький. Вот этот класс оптимист. Это класс, который работает до 15 лет. Там надо развязать все, потому что там посажен... Веревочки развяжи, сними тогда. Э -э, а это класс луч, прототип лазера. Ну и то же самое ультра. Это класс юниор. Старый класс, олимпийский класс Европа. <separatelyzessice> есть класс син, который еще, кстати, олимпийский класс, э, который держится э, в олимпийской программе. Есть лодки, на которых дети тренируются регулярно. Но в классе «Оптимист» это самый такой класс, когда начинающие ребята до 15-летнего возраста проходят всю подготовку, понимание парусного спорта. Это, это тактика, настройка яхты, ухаживание лодки, полировка, покраска и так далее. Ну, приходится делать все своими силами, своими руками, с помощью родителей, потому что, понятно, Занятия проходит согласно утвержденного э, плана подготовки воском спорта Украины. Есть целая программа, которая распечатана по всей Украине. Она работает по этой программе, дети тренируются, идется подготовка по управлению яхтой. То есть э, юниоры э, получают права юный шкипер, юный рулевой. Рулевой третьего класса, рулевой второго класса. То есть эти права выдаются прямо здесь комиссией, которая принимает экзамены согласно программы, которые напечатаны, которые они регулярно изучают.